Приветствую всех, друзья! С вами на связи Таролог Калихандро, Мира вам и вашему миру. Сегодня я предлагаю вашему вниманию общий расклад Таро, что было, что есть, что будет дальше в ваших отношениях. Я и он, что будет дальше. Настраивайтесь на себя, на свою ситуацию, и мы начнем с того, что, что было да, актуальным а, в прошлом. Посмотрим, потом посмотрим ситуацию здесь и сейчас и посмотрим, как она будет развиваться у вас далее. Давайте посмотрим, что было. Звезда. Смотрите, это было давно. Да? Давно и давно было все у вас неплохо. То есть, ну, давайте так скажем, эта карта говорит о том, что ваши светлые, чистые и хорошие времена, они далеко-далеко уже позади. И в прошлом, в далеком прошлом у вас было все ок. Расклад может касаться особенно женщины водолея. Ну и мужчина водолей тут тоже может быть. Особенно водолей, воздушные знаки. Дальше. Начиналось все с чистой любви. Были определенные достижения. Вы уже как минимум достигли немало чего хорошего в ваших отношениях. Эти отношения могли уже и закончиться, но в силу их чистоты и в силу того, что они были светлые и теплые, они могут еще и продолжаться до сих пор. То есть они могут еще до сих пор или иметь на вас влияние как свет далекой звезды, да, или как тление угольков в камине вашего, очага ваших отношений или вашей семьи, например. То есть здесь очень-очень хорошая, мирная получается, мирная комбинация. 17 и 4.21 это мир. Но как минимум был мир в, вашей, в ваших отношениях, были успехи. Мужчина достаточно такой волевой был в этих отношениях. Женщина была красивая. Ну и эти отношения, они как бы ознаменовались успехом. Да? То есть успех в ваших отношениях был ярко выражен. Ну, и мужчина-лидер здесь был выражен ярко, а женщина здесь была хранительницей домашнего очага, возле которого мужчине было достаточно комфортно. Потом появились у вас некие страхи, сомнения, и как минимум страхи чего-то нового и страхи что-то. Ну, может быть, потерять, может быть, страхи каких-то рисков, то есть риски появились, сомнения появились. Это больше, ну, больше это, конечно, женская карта, но мужчина тут тоже мог сомневаться в чем-то. Ну и паш мечей, да, видите, и вот вошло в вашу жизнь какие-то тревоги, сомнения охладели, могли охладить эти отношения. Но <coughs> причиной вот охлаждения, да, видите, тут звезда это тоже холодная карта, да. В целом, видите, края, края этого расклада они про охлаждение, про охлаждение отношений, в которых мужчина-лидер мог либо запутаться, либо запутать женщину либо попасть в какие-то обстоятельства, которые его не могли выпустить назад. То есть он пошел в какие-то обстоятельства по этой карте, а вернуться ему уже тяжело назад, да? Как бы эти обстоятельства, они его не, меш... ну, не не пускают его назад. Давайте посмотрим, что сейчас происходит в ваших отношениях. Что есть сейчас? Что сейчас, да? То есть как минимум я чувствую, что вы из такой зоны э, теплого комфорта, как будто бы возле камина в отношениях, зашли в некий, некую зону, в которой никогда не бывали. Одного из партнеров там задерживает или он задерживается в этих условиях. И вам страшно за партнера, а он не может теперь вернуться назад, да? Он как будто бы герой пошел, ну условно, но не, ну, не героя, а самоуверенный в себе, да? Вот шестерка жезлов – это самоуверенный человек. А назад вернуться пока не может, да? Обстоятельства мешают. Хорошо. Давайте так. Что сейчас происходит? Ну, сейчас происходит работа, да, то есть очень серьезные усилия прилагаются с обоих сторон для того, чтобы что-то изменить. Во всяком случае, здесь мужчина работает по этой карте, да, у нас. Вот, но ну, выполняется некая работа, прилагаются некие усилия. Ну, хорошо. Хорошо, ну, можно сказать, что что-то продолжается. Давайте смотреть дальше. <кхер> а что сейчас завершено? Давайте спросим, вот это что-то продолжается, да, какая-то работа, а что завершено? Вот завершение, вот продолжение. Надежда на продолжение есть. А что завершено тогда, если что-то продолжается? Ну, здесь как минимум справедливость завершена, то есть акт справедливости свершился. Это, ну, обычно это какие-то государственные моменты, да, это может быть даже печать в паспорте, это штамп в паспорте о браке, да, но опять-таки завершилась полоса логики, то есть завершено спокойствие, то есть действительно беспокойство и неспокойствие царят в этих отношениях, поэтому период покоя завершен и период работы в беспокойных условиях в этих отношениях он сейчас но в активной фазе. Что сейчас ярко выражено в ваших отношениях? На что похожи ваши отношения? Вот если бы мы посмотрели на ваши отношения сейчас, как они выглядят со стороны, да? Ну, здесь шестерка мечей, здесь мужчина берет ответственность, то есть тот, кто взял ответственность на себя, за свои поступки, за свои действия, тот и отвечает. Это больше мужская ответственность. Ну давайте так скажем, пришло время отвечать за непродуманные действия, за непродуманные поступки. И ну, большая часть ответственности на мужчине. Но опять-таки, смотрите по ситуации. По этой карте больше отвечает мужчина. Женщина, она как бы в стороне немножко. И если мужчина попал в какую-то ситуацию, где он не руководствовался разумом, да, сперва, а потом туда попал, то от это ответственность мужчины. Но страдать от этого может так еще, еще, еще и женщина, да, в дополнение ко всему. Заг, Загадываете. Желание как раз 7 часов, а карта 6, да. Хорошо, давайте теперь посмотрим сейчас, что самое опасное в этих отношениях. Скорость. Но тут нужно смотреть, действительно ли вам надо торопиться. У меня такое ощущение, что нужно наоборот поторопиться. Но хотя опасность скорость. А вам страшно стоять на месте, да, вам страшно ожидать. Хорошо, давайте спросим просто как дополнительную карту положим. Вам надо торопиться или нет? Вам надо торопиться или нет? Уточняющую карту. Нужно ли вам действительно торопиться? Ну, я бы сказал, по облакам что стоит. Облака, в принципе, они, это более-менее быстрая карта. Они движутся, то есть стоит двигаться все-таки, да, то есть стоит ли торопиться, да, особенно если дело касается беспокойства, а тут беспокойство есть, и здесь хмурое небо, да, и если дело касается мужчины, то есть вам стоит поторопиться в этих отношениях, или в той ситуации, в которой вы оказались в этих отношениях, то есть затягивать вам не нужно. Окей, okay, ну так как подсказка. Дальше. Давайте посмотрим еще, да, к чему нужно быть готовым сейчас в этих отношениях. Потому что Паш Мечей, он как бы настраивает на некую здесь тревогу, на какие-то тревожные мысли, и как бы о чем-то предупреждает всегда. Паш Мечей всегда предупредитель, разведчик какой-нибудь, да, лазутчик или вестник каких-то не очень таких добрых вестей. Но минимум какой-то предупреждающий знак, да, как в дорожном движении. К чему нужно быть готовым? Сюда ложу эту карту, да. Давайте вот так мы ее прикроем. Вот так. Stay вы знаете, тут уже две звезды. Во-первых, можно и нужно готовиться к тому, что это будет нет быстро. То есть вам нужно поторопиться, поэтому быстро не будет. Но чем быстрее вы будете действовать, тем лучше, да. То есть, ну как бы эта ситуация надолго, да, то есть она может затянуться. Лучше поторопиться все-таки, у меня такое ощущение, вам стоит двигаться, действовать более активно. Вам стоит, во-первых, выработать какую-то стратегию. Почему? Потому что тактика, тактика уже не работает. Прошлая тактика в этих отношениях не работает. А стратегия, новая стратегия, да, с новой тактикой. Может привести к какому-то успеху в будущем. И нужно быть готовым, особенно для женщин, которые смотрят на отношения сквозь призму проблем соперницы, нужно быть готовой к ну, тому, что ему возможно тут еще какая-то женщина есть. То есть ее мы выбросить не можем. То есть, влияние еще одной женщины две звезды это всегда две женщины, окей? Хорошо, давайте теперь посмотрим с вами, что будет дальше в ваших отношениях. Давно я уже не брал эту колдуду, мы с вами ее посмотрим, на ней посмотрим, что будет дальше. Ну и естественно мы посмотрим, что думает, что чувствует и что планирует ваш загаданный партнер. Да? Ну пусть мужчина будет, но ну, а кто на женщин смотрит, тот посмотрит по женщине. Итак, что будет дальше? Здесь шестерка монет. Ну, смотрите, здесь дальше будет материальный мир у вас распределяться на двоих, разделяться на двоих. То есть ваш будущий мир разделится на двоих. Но ну, может быть на какой-то период, потому что это будущее, дальше, да, но оно как бы начальное будущее, а дальнее будущее, оно вот здесь где-то под звездой под вот этой, окей. Okay? То есть как минимум материальное для вас в этих отношениях. Распадется на две составляющие. Может быть, вы будете на две семьи, на две страны, на двое между двумя партнерами, между мужчиной и женщиной, да, или мужчина между двумя женщинами окажется. Хорошо. Дальше смотрим. Но опять-таки эта карта неплохая на самом деле. Да, она слабее той работы, которая происходит сейчас у вас. И если вы рассчитываете на что-то одно, то получите что-то два да, то есть, смотрите, что-то на что-то какой-то цели тут по этой карте. А по этой вы получите двойственный результат. Но он будет не самый плохой. То есть, по сути, а дальше будет тот результат, на который вы не рассчитываете. Но он, по сути, будет для вас э, не так уж и плох. Вот я об этом, да. Хорошо, дальше что будет? Ну, смотрите, здесь э, семерка жезлов. Вам придется немножечко, знаете, как вести такую священную борьбу. Именно Холивар за, за правду, за свою. То есть вам придется отстаивать свои права, имея ресурсов или имея результаты, но ну, как минимум или в два раза меньше, чем сейчас вы рассчитываете. Но все равно вам придется ну, как бы побороться где-то за свои интересы. Может быть за свои отношения в этих отношениях может быть, за свою там какую-то материальную часть в этих отношениях. Но для вас это справедливая борьба. И вам с ней предстоит еще как бы ну, соприкоснуться с этой борьбой. То есть вам, по сути, как бы отстаивать свои теплые интересы, да, вот свое тепло своим умом, своими связями, своими договорами придется. Да. И это, знаете как, это отстаивание, оно плодотворно, потому что воздух на огонь, когда дует, да, у вас получается. То есть вам нужен даже, может быть, какой-то помощник, юрист, адвокат, ну и так далее. То есть это нужно будет. Но как минимум вам четко нужно понимать, за что вы боретесь. Да? И даже если результат будет вам казаться в два раза меньше, это имеет смысл продолжать. Окей. Давайте теперь посмотрим дальше, что будет, как, куда оно двигается. Ну, смотрите, все, огонь, огонь идет. Здесь огонь, здесь огонь, а здесь воздух. И тут огонь, огонь, воздух, а здесь огонь. Смотрите, огонь, огонь, воздух, огонь, огонь, воздух в центре. То есть, смотрите, есть некая идея, она появится у вас, может быть, к концу периода сейчас, да, вот на фоне этих волнений, или новая стратегия, которой стоит придерживаться, я уже говорил о стратегии, о тактике, но у вас появится как минимум и желание, желания, и энергия, и возможности, и мужская энергетика, и новые возможности с этим партнером, с этим мужчиной особенно. И у мужчины появятся новые возможности как бы продвигать то, к чему вы уже начали прикладывать усилия, но оно не сильно получается пока что еще у вас. Окей? Хорошо, давайте дальше, что будет в отношениях. У вас, у вас появится, ну, как минимум, желание Возрождать, или желание там любить, или продолжать любить, или любить по-новому как-то, да. Или обмениваться энергией. И вот смотрите, как интересно. Вот восьмерка, да, мечей. Вот она. И вот восьмерка мечей. Это две одинаковых карты. Смотрите. У вас появится желание рискнуть, чтобы освободить. Того человека от того что его удерживает то есть вы с этим партнером рискнете на что-то по своей инициативе или по его инициативе но у вас будет какая-то с ним <laughs> авантюра она случится с этим партнером авантюра какая-то и это даст вам возможность освободиться и открыть что-то новое и вот давайте посмотрим что будет открываться что откроется что откроется ну, давайте смотреть они а не, не пойми что откроется не пойми что но зато может разрешиться по двойке мечей какая-то ситуация на которую вы закрываете глаза и которую вы ну, которая вам создает ситуацию слепого пятна или Затмение. То есть, что откроется вам? Ну, вы от чего-то освободитесь. Давайте посмотрим, от чего вы будете освобождаться. Вот уточняющую карту. От чего вы освободитесь? Вы от чего-то освободитесь. От чего? От власти прошлой. Видите, опять двойка выпадает. Но, как минимум, это сдвинется с мертвой точки, потому что появится движение. Вот оно, движение, движение. Появится некое движение, и зависание уйдет. А это не движение. То есть вы освобождаетесь от неподвижности, от власти, от какой-то сильной власти. Это власть, двойка жезлов, это власть прошлого, от власти прошлого, от мужской власти и от власти государства. Особенно если эта государственная власть на вас очень сильно жмет, давит, да, ограничивает в свободе или ограничивает вас в каких-то правах или в достоинстве вашем, да. Ну хорошо, давайте еще уточняю, еще две двойки все-таки от каких-то серьезных проблем, э, сковывающих вас, да, вы освобождаетесь в этих отношениях. То есть, смотрите, даже если у вас эти отношения не получаются и прогорают, вы все равно становитесь свободными. Это тоже неплохо. Ой, класс, смотрите, как... Так, сейчас ставите на паузу и пишите в комментариях, как заклинание. Чистым своим намерением я заклинаю освободиться в этих отношениях от дьявольского влияния на меня и своего партнера. Ну тут, смотрите, сами уже... Есть оно или нет, это уже второй вопрос. Вам, ну, как минимум вы сами знаете, есть там какая-то порча, там, с глаза и так далее. Тут вообще дьявол, он не как порча с глаз, хотя, ну, может быть, и это, и порча с глаз надо смотреть отдельно. А просто как стечение обстоятельств, да, каких-то. Вот. Поэтому, по сути, в будущем вы можете освободить себя и своего партнера от влияния козла, да, демона какого-то, дьявола, дьявола. И от обязательств освободиться. Да, это тоже вас освободит. Поэтому смотрите, какой милашка да, выпал сегодня на этом раскладе у нас. По сути, вы как будто бы, знаете, очищаетесь от тех обязательств, клятв, возможно, даже где-то. И на ваши, в вашем разуме и в вашем сердце станет спокойнее. Да, вот уже это хорошо. Окей. Давайте посмотрим теперь, друзья. <coughs> что думает о вас сейчас, прямо сейчас, загаданный человек? Что думает о вас? Да? Мысли его о вас, какие они? Но он действительно думает, да, и он думает, что он вас до конца не знает, ваш партнер, до конца не знает, и ему не хватает общения с вами, он бы хотел с вами сейчас поговорить, да, послушать вас и что-то вам передать. Давайте посмотрим, что бы он вам хотел сейчас сказать. Но он бы хотел сказать о серьезных проблемах. Давайте, в чем эти проблемы? В чем заключаются проблемы? Ну, здесь проблемы очевидные, вы, скорее всего, о них знаете. Но это проблемы не только те, о которых вы знаете, да, или о которых вы не знаете, да, но это еще и проблемы целей. То есть, смотрите, она даже эта карта падает на жезл, туз жезлов, а это тот же самый туз жезлов. То есть это цель всегда, да, идея какая-то. То есть ну, по сути, проблема с идеей или с целью. То есть нету, вот эта цель, она может быть у вас или полностью отсутствует, или подменена вот этой вот целью, потому что это, это в конечном итоге не ваша цель. Дьявол — это чужие цели, да, которые непонятно для чего у вас над вами имеют власть как таковую. Хорошо, то есть проблема, как минимум, очевидно, вы о ней знаете. А если не знаете, то больше она связана с какой-то целью. Ну, здесь еще может быть и проблема с достоинством. Башня это достоинство, башня это еще и информация, все-таки это дефицит общения, да, и так далее. Хорошо, давайте посмотрим теперь его чувства о вас. Ну, к вам. Да, у этого человека действительно глубокие к вам чувства. Здесь король Бубнова или та же рыба. То есть он испытывает чувства, которые тщательно, кстати, скрывает. И вот даже смотрите, чувства выпадают и на облака. То есть и вы чувствуете его, и он вас чувствует, партнер. Но в конечном итоге эти чувства тщательно глубокие, чувства скрываются. Хорошо. Что еще чувствует к вам загаданный человек? Ну, здесь смотрите, прям короли пошли. Пошли короли, особенно если вы гадаете на мужчину, то он, знаете, ему действительно с вами в том пространстве, в котором он был, ему тепло, ему уютно, ему комфортно, ему радостно, и ему на сердце очень... Но ему бы не хотелось, чтобы эти ощущения в его сердце о вас остыли. То есть он чувствует, что как бы скучает по вам. Вот это вот такое вот у меня почему-то здесь. И он бы хотел вас увидеть. Проблемы, они, в принципе, еще могут в свидании да, быть. То есть, ну, как бы проблемы связаны с, с тем, чтобы увидеть друг друга, да, встретиться. И это тоже проблема. Ну и давайте еще какие чувства у него. Скрытые самые скрытые чувства к вам. Но ну, он бы хотел бы очень с вами встречи, поговорить, пообщаться, при, приехать, да, может быть, там прокатиться на лошадях вы любите. Напишите, пожалуйста, вы катались с ним на лошади или нет. Ну, может быть, это, я не знаю, Феррари там или какой Мустанг, да. Ну, модель автомобиля. Ну, ладно, Порш, пусть будет, да, пусть будет. То есть ему хочется к вам, ему хочется с вами как бы, как бы общаться больше, делиться, да, встречаться, вернуться может быть даже. Окей, окей. И теперь мы переходим в такую зону расклада, которая как бы об инсайтах. Да, я буду вот сейчас брать из расклада, из потока, да, из тех карт <coughs> по да. Давайте спросим. Сперва в чем суть дьявола? Вот он дьявола, да? В чем суть этого дьявола, да? В чем дьявол заключается или прячется? Или дьявол кроется в деталях? В чем кроется дьявол. Ну, здесь дьявол в наказании, во-первых. Ну, валет трифовый всегда окнутие, ну, о да, как правило, в первую очередь. Ну, а метла, она как бы тоже. И метлой билит в том числе, да. Я эту карту часто трактую как наказание именно. Ну, смотрите: дьявол заключается в ваших отношениях в наказании и где-то наказанием нечистотой. Хотя априори заложено в ваши отношения очень много чистоты. Вот она, она же чистая, эта карта и эта карта. То есть стремление к чистоте, да, вот оно есть. И как только вы забываете об этой чистоте, чистоте, оно бьет вас, понимаете? То есть дьявол кроется в наказании нечистыми отношениями. Я вот об этом. То есть еще раз ваши чистые отношения, если где-то переходят в категорию какой-то нечистоты метла, то сразу получают плетью наказание, понимаете? Э -э ну давайте еще уточним, на чем это не нечистота, ну поч или основана да, или что это за договор с дьяволом, или почему вас наказывает там судьба или обстоятельства? Ну, здесь или что-то связано с детьми, если вас объединяют дети. Может быть связано с вашей наивностью, потому что это всегда наивный ребенок. Ну, и может быть связано с вами и с вашими родителями. Ну, например, отношениями женщины, девочки и отца. Или мальчика и матери. Вот такое вот. Отцовские отношения где-то. Они тут прячутся в этом козле. Ну, это могут быть там негативные родовые программы или просто те факторы плюс что-то из прошлого, да, там воспитание или какая-то эмоция, да, вот, которая вам мешает в этих отношениях, да, то есть она появляется, всплывает, делает эти отношения не такими чистыми, условно говоря, да, или загрязняет их, и вы получаете удар кнутом, да, как наказание. Окей, это первый инсайт. Второй инсайт. Над чем лучше работать в ваших отношениях? Вот чему стоит уделить внимание? Ну, смотрите, здесь нужно работать над тем, чтобы вы ощущали свободное дыхание, свободу передвижения и ощущение вот в отношении, как будто бы вы окрыленная личность, капитан своего корабля, своей судьбы и где-то это приключение, авантюра, чтобы у вас не было застоя. Поэтому двигаться вот здесь нужно. И, ну, как бы нужно поторопиться, начать двигаться, да. То есть к новым горизонтам, к новым вершинам, к новым, даже не сколько горизонтам, сколько к новым берегам. То есть обновлять э, эти отношения. И не бояться потерять. Потому что корабль это не бояться потерять эти берега, потому что. Здесь вот есть страхи, восьмерка мечей, восьмерка мечей ⁇ это страх идти за горизонты. А корабли о нарушении горизонтов, ну, о нарушении границ, да, то есть надо выходить за границы. <coughs> Хорошо, следующее. Давайте посмотрим, есть ли у вас шансы на воссоединение. Вот эту карту мы проверяем сейчас. Да, есть они. То есть вы как женщина или как мужчина еще можете или попытаться создать семью, или сохранить семью. Очень семейная карта. Очень классно. Давайте посмотрим, на что вызывает обратить внимание высшие силы Господь Бог, да, Создатель прямо сейчас. О чем кричит? О вашей судьбе. В этом раскладе есть часть вашей судьбы, которая была, сейчас происходит и будет. И вот ваша задача сейчас поставить на паузу и в комментарии написать. Я вижу в прошлом это, вижу в настоящем это, ну свое, и вижу в будущем это, и благодарю Высшие Силы за то, что обращаете внимание мое на ну, как бы включаете мою осознанность. Это не просто так вам это видео попадается, да, видите, высшие силы, сам создатель, да, он вам говорит, обрати внимание на судьбу, на прошлое, настоящее, будущее. Вот можете, проанализировав этот расклад, где вам больше всего резонирует, да, в какой части. Давайте теперь спросим, <кười> <кười> в чем суть или наука, или справедливость, да, вот что вам дают эти отношения, чему они вас учат и какую высшую справедливость они несут для вас, да. Это о любви расклад, да, то есть, ну, даже не расклад о любви, ну, расклад на любовь, на отношения. А отношения учат вас любить, учат вас жертвовать, но ну, не, в, не входить вот в жертву, да, а именно жертвовать где-то каким-то своим аспектом, самым дорогим, но во имя любви. Да? Уметь прощать, уметь открывать, уметь рисковать, то есть уметь жить, да? то есть жить и дышать полной грудью. Вот как этот корабль, это очень классная карта, он выпадает. То есть по сути сам расклад и сами отношения, они учат вас жить. Это очень классно. Ну и просто совет Тару, да. Ну и просто совет Тару, видите, выпадает звезда, а звезда у нас целых три звезды, поэтому прямо сейчас ставьте на паузу и пишите три своих желания. Если желаете, чтобы эти три желания обязательно сбылись, обязательно поставьте на паузу, напишите в комментарии три своих желания, поставьте лайк, подпишитесь на канал, и эти желания обязательно сбудутся, поскольку этот расклад для вас не просто так, он как знак звезды вашей мечты с неба о чем-то чистом. Пусть и угасающим, но бесконечно теплым для вас, которое обязательно сбудется в преддверии Нового года, когда вы смотрите этот расклад. И совсем не важно, когда вы нашли этот расклад, нашли это видео. Ведь оно, как мы уже говорили, говорит о вашей судьбе голосом высших сил, самого Создателя для вас. Поторопись жить, поторопись написать свою стратегию, свои желания и поторопись очистить свое пространство от всего лишнего, что мешает тебе идти вперед, жить спокойно, что обеспечивает продолжение союза с дьяволом по вот этой карте. И тогда эти звезды и твое желание разрушит все, что не нужно в твоем мире и освободит место для того, что украсит твою жизнь новыми огоньками и Бриліантами твоєго внутрішнього міра, наружного в наружному мірі щастя. Світла вам та вашому всесвітові. Бережіть себе, кохайте себе та всесвяти, які оточують вас, і нехай у вашій оселі буде світ, зірки. А десь полум'я, яке не згасає, та обов'язково кохання, любов, мир та злагода. Все буде добре. Лишайтесь на зв'язку і до зустрічі. Папа. -па.